Наконец-то я вижу свет в конце тоннеля. В прямом смысле этого слова. Прикольно. Так, тут какая-то срезка. Иду по ней. Ой, так же до хера ежевики, офигеть. Офигеть, какая сладкая. Вот это тут обрывчики, ё-моё. А это мост уже Скайпарк.
класс. Да ёптать. Блин, плохо, что я еще еду первый раз здесь. Даже не знаю, что и как. Здесь столько разветвлений. Все в разные стороны отходит. Руки забиваются, блядь.